Хочу прочитать на сегодня последний стих. Называется «Детство». Все начиналось с первых слов любви. Из колыбельной, что нам пела мама. Мы вышли в мир, и первые шаги по знанию жизни делали упрямо. Игра кружила нами так легко, веревочкой, сачком, мечом, звоночком, и смех наш звонкий стаи мотыльков летел наверх, как доброй песни строчка. Влекло нас к речкам, камешкам, цветам, к осколкам от стекла и нежным травам. Во всем был смысл, и нас звала мечта, для сердца и души была оправой. Любовь оберегала нас всегда, хоть жизнь вела в неведомые дали. Так пусть же детство свет и чистота хранят нас среди горя и печали. Обнимаю всех.